Здравствуйте, меня зовут Ира Ливанчук, и я живу в деревне. Нет, ты не уходи, не уходи. Я тебя буду снимать. Привет! У меня сегодня гости. Лиза, которая у меня купила первого самого козлика от Маси. Это был козлик Кузя. Вот так. Валера. Я его переназвала. А мы его назвали Валера. А Лиза... Валера долго очень кричать. А Кузя так, Кузя, Кузя. Вот здесь вот они. Ой, господи, а можно заходить? Можно? Да они сюда подойдут сами. А ты погладить хочешь? Ну ладно, А заходи. где вообще с ними разборки Ну, делать? можно здесь, можно заходить, можно со стороны сарая, А как куда им хочешь. высыпать? А вот у них кормушка Ой, есть. Господи, слушай, у тебя какие крупные, у меня не такая была. У Так у меня тебя- была вот так, до сюда. Так у тебя это... Камерунка? Да. Камерунка вообще была вот такая, как две курицы. А вот обычная Милка была вот так. Ну вот Это это у тебя вот, чехи. это 8, это половина, чех половина заанинская, а это уже 75%. Красивые. Давай, снимай меня, как я Давай. Давай. Это гостинцы козочка. Там все можно, много сильно не надо, вот Можно. один пакетик Ой, хватит. ты знаешь, я была позавчера у подруги, ведро единных корок. Не надо принесла. пока, пусть. А это потому что... здесь-то рябина. А, рябину можно, ага. Нет, сегодня Может, не курочкам рябину? Нет? А как скажешь? А брось вон туда, вон за сетку. Да, да зачем там гряжи? А где кидать? Вот здесь можно кинуть, вон. Ой, Цыпа. я Нате, не ешь. доживусь до этого, как он называется, до дома. Знаешь, как Доживешься. Ну, с другой стороны, я тебе хочу сказать, если бы мне эту квартиру дали, я бы точно раньше времени начала что-нибудь делать от нетерпения. Тут подержаться. Ой, Так это же подойный. Вот у той вот прямо нежно-нежно, как будто кошечка вот у Васи. Она же молодая. Это божественная красота. Это вообще, а еще это много мяса. Да ну мясо. И он, ты что, это у нас У не меня мясо. батя тоже индюков просто. Ты знаешь, как он защищается? Он сейчас будет, он клевать не будет, он грудью, знаешь, грудью такой. Грудью. Ага. Да, грудью пускай. Видишь, как А это защищает? девочки. Защищает, ага. Видишь, как они прячутся за О, него? да? Ага, они за него спрятались. Да. Понятно. Выгоняет. Классно вообще. И петух супер красивый вообще. Это черный медный маран. Может, потом тоже у тебя что куплю, когда заведу это? Да. Построюсь, заведу. Смотрю. Я буду заводить козу беременную или с козленком и курей сразу. Ира, ну только я не знаю, говорят, индюков тяжело выращивать. Не знаю, я привыкла. Я даже их не пропаиваю сейчас. Да? Ничем. А ты Прополисом. слышал, что значит Прополисом и опыт? все. Ты уже... Вот сюда я, по-моему, наливала жидкость. Она не хочет здесь гореть. Ну, я думаю, что теперь разгорится точно. Вот там, в этом месте. Ведь уже планочка загорелась. Значит, все. Стекло я не чищу вообще никогда. Когда сильное пламя, прям много накладываешь в камин, оно очищается само. Когда вот такой вот небольшой огонь, как сейчас, когда подтапливаем просто, потому что в октябре, вот сегодня, например, ночью будет плюсовая еще температура. Вот, когда подтапливаешь, оно закапчивается. А потом, когда начинаешь сильно топить обильно, оно, наоборот, очищается. Так. Для очистки дымоходов у нас мы купили специальный какой-то типа соль, не соль, какой-то порошок. Вот один раз в год можно кидать и прочищать хорошо. Это первое. Второе. Существуют такие еще поленья. Полено можно бросить какое-то самоочищающееся. Это второе. Третье. Говорят, что очистки от картошки можно бросить. У меня есть картошки очень много мелкой. Вот можно просто, наверное, мелкой картошки бросить, когда будет хороший жар, бросить, и оно, наверное, прочистит хорошо. Ну все, сейчас будет тепленько. Камин отапливает хорошо. Весь дом, получается. И спальню, и коридор. Везде выходы вот такие вот у нас есть во все места. Сама коробка холодная. Она изолированная хорошо, она не греется. Для того, чтобы
например, кирпичный сделать, такой дымоход, нужно было фундамент. Под камин у нас его нет. Поэтому легкая конструкция и утепление такое хорошее. И вот такие выходы везде на втором этаже, в коридоре, в спальне. Вот в той спальне. Ну все, видите, Полина загорелась уже. Так что все хорошо. А у меня приходят уже подарки. Сегодня 27-е, кажется, да? Послезавтра у меня день рождения. Как хорошо, что у нас сейчас есть соцсети, где указывается в день рождения, и какие-то фирмы видят и готовят нам подарки. Это, ну, сейчас мы почитаем, что это просто коробка. Это просто коробка. Здесь написано Red Kai. Red Kai. Это пылесос, моющий пылесос, швабра, электрошвабра, 3 в одном. Сейчас я его буду доставать, смотреть, что там. Я вообще в таком в полном шоке. Я вообще не понимаю, что это такое, как это, что, для чего это нужно, как этим пользоваться. Вообще не понимаю. Инструкцию сейчас вот так вот пролистала, она вся не на русском языке. Ну, может, по картинкам что-нибудь разберусь, пойму. Как вот, ведь представляете, вот начала учить я английский язык и бросила. Надо продолжать дальше учить, потому что это как бы мне нужно и для мозгов, и для дела. Ну что, будем вынимать помаленечку. Боюсь. Но у нас нет журнального столика, поэтому этот пылесос, наверное, будет стоять пока здесь, потому что здесь розетка, а он беспроводной, он должен заряжаться. Так, ладно, это уберем, потому что все равно ничего не разберусь. Давайте посмотрим, что здесь есть. Буду догадываться. Я никогда его вживую не видела, этот беспроводной пылесос и электрошвабру. Поэтому... Ой, какая коробочка хорошая. 2 петуха сюда войдет. Можно будет использовать для петухов. Открываем. Заметили, я в валенках, потому что у нас холодный пол. А нужен теплый пол. Поэтому, кто умеет логически мыслить, должны понимать, что следующий дом я буду строить с теплым полом, чтобы не ходить в валенках. Хотя мне это очень нравится. Тепленько, мягенько, хорошо. Поэтому всю зиму я буду ходить в теплых валенках. Пупырку не рвем, потому что она пригодится в сельском хозяйстве для утепления, например, всяких загонов, птичников. Очень хорошо. От сквозняков помогает. Так, вот это первая штуковина. Что-то мне подсказывает. Вот, как бывает, знаете, у телефонов такая станция для зарядки. У стационарных телефонов, у нас такой был телефон беспроводной. Он подзаряжался, стоял на такой станции. А сама станция была подключена к сети, к электричеству. А телефон, с телефоном можно было, помните, такие стационарные телефоны были? Можно было ходить по всей комнате. Прелесть! Когда появилась такая возможность, мы были счастливы, чтобы не сидеть около телефона с трубкой, а спрятаться куда-нибудь и поговорить потихоньку, чтобы никто не слышал. Вот. Ну да. Так и есть. Это станция, на которую ставится... Вот я уже, понимаете, я не видела, но уже понимаю. Ну а для чего она еще? Конечно, для этого. Я буду долго в этом разбираться. Это валик. А вот еще один. Это запасной валик. Запасной валик. Это очень хорошо. Это ёршик для унитаза, наверное. А зачем здесь ёршик для унитаза? Разберемся. Мыльница. Шутка. Конечно, я потом вам скажу. Вот как хорошо. Какой он красивый. Какой он элегантный. Вот это было отсюда, наверное. Какой он красивый, ребята. Он такой, как компьютер. Он вообще стильный и модный. Робот.
называется. Там что-нибудь еще есть? Да, конечно, ручка. У швабры должна быть ручка. Прелесть. Должны же быть где-то какие-то провода еще. А есть? А проводов я не вижу никаких. Я нашла провода. Провода. Я нашла провода. Это для того, чтобы подстанцию эту поставить, подключить к электросети. Вот такой простенький проводочек. Вот как раз у нас есть розеточка. Мы сейчас ее включим куда-нибудь. Найдем какую-нибудь дырочку. Нашла дырочку. Вот я нашла дырочку. Вот сюда. Здесь. Сейчас посмотрим, загорится какая-нибудь мигалочка или нет. Вот, посмотрим. Здесь. Пока не загорелась. Вот, смотрите. Видите? Вот. Вот сюда будем ставить. Видели вы Мишку? Видели моего Мишку? Моего внука. Фотография, правда, уже старенькая, но он такой здесь хорошенький. А это кораблик из песка, из цветного, он сам не собирал, сам делал. Мерная емкость. Заливать воду. Такая вот мерная емкость. О, еще один валик. Вот это да, вот это да. Я наверняка думаю, что валики такие продаются, но, представьте, 2 валика еще запасных. Это супер. Вот поставила я ручку, смотрите. Так, чтобы вы не забывали, как это называется. Это называется Red Kai V12 или W12. Вот он легкий. 3 килограмма 800 грамм. Я уже придумала, что вообще-то он не для ковров. Подождите. Это пылесос швабра для уборки. Это пылесос плюс швабра. Плюс, кстати говоря, он автоматически очищается, вот этот валик. Он предназначен для сухой влажной уборки, для уборки грязи разных, не для ковров. И поэтому этот пылесос швабра пойдет на 2-й этаж. У нас там нет ковров, на 1-м этаже ковры. И у нас на 1-м этаже есть профессиональный пылесос Керхер, который тут прям все высасывает, всю пыль очень хорошо. А на 2-м этаже только голые полы, ламинат везде. И я думаю, что он там очень хорошо пригодится. И лестницу можно будет мыть, да? Так, ну вот я поставила. Давайте поближе посмотрим. Вот смотрите. Тут вкл-выкл. Давайте попробуем просто вкл-выкл попробовать. Как получится у нас что-то или нет. Какая-то мусоринка. Может, мусор насыпать на пол? Дайте-ка. Сейчас мы насыпем мусор на пол. А включить сначала попробовать надо. Не включается. Может, разряженный? Подождите. Тут нарисована нога. Смотрите, нога нарисована. Видели ногу? Видите, нога. Нажимать, наверное, надо. И давайте нажмем. Вот так надо. О, загорелся. Здесь загорелся индикатор. Видите, синенький. Видите, вам синенький горит. Теперь давайте. Ух ты, как поворачивается. Смотрите, как в разные стороны. И так поворачивается. Так, ну-ка. Ух ты, сам поехал, он сам. А? Он сам поехал. Его толкать не надо. Он сам у меня хоть раз и поехал. А, он стоит и не работает. А работает, заметили? Работает, когда наклоняешь и включаешь. И поехал сам. Смотрите. Ух ты, разговаривает. Но по-английски разговаривает. Ой, слушайте, как мне нравится. Не могу. Чик. Как мне нравится. Я старая бабушка, мне такой пылесос подарили. Класс вообще. Знаете, что я придумала? Давайте насыпем какую-нибудь крупу, потому что я видела, когда проверяют, сыпят какую-то крупу. Может, надо было на какой-нибудь ламинат, ну не знаю, у меня тут щели. У нас тут пол-то старый, мы же делали его в 16-м году. Но все равно давайте сделаем, насыпем что-нибудь. Насыпала крупу.
Ну, например, вдруг это семена у меня упали семена. Я же... Все, собрал чепуху. Ну все, молодец. С первой функцией справился. Все-таки перешла я на кусочек линолеума. Сейчас будем пробовать убирать какую-нибудь эту грязную. Вот я нашла кофе. Ой, что-то у меня. Насвинячила. Ой, не могу. Ой, сейчас что будет? Переключилась на другую камеру, чтобы повиднее было. Вот. Наклонила. Ну все, с Богом, поехали. Если я что-нибудь неправильно делаю, я не знаю. Ну все, чистенько, смотрите. Чистенько и мокренько. Может быть, 100 раз и не надо. Эть. Так, дальше какая у нас задача? Нам надо моющее, воды туда налить, в общем. В общем, вы должны понимать, что я это все вижу первый раз. Инструкция на английском. Поэтому я вот паузу делаю, выключаю и смотрю. Вот, нажимаю. Я поняла. Вот это вот резервуар, в который мы должны налить воду. Вот, видите, краник и наливается вот сюда вода. Значит, где-то тут открывается. Во, открывается. Максимально вот нарисовано, где максимально. В общем-то, все понятно написано. Да хватит, наверное. Ставим обратно. Так. И вот смотрите, что я вам хочу показать. Вот сюда поднесу телефончик. Даже выключать не буду. И покажу вам вот здесь вот грязное пятно. И объясню, почему оно тут есть у меня. Видите? Вот смотрите, от чего грязное пятно. Дело в том, что у нас здесь дверь на улицу. Вот видите? Вам видно? На улицу дверь. И у меня здесь стоят калошики. От них, конечно, грязь натекла. Раньше у меня эти калошики стояли на улице. А теперь холодно стало, и они у меня стоят здесь. Ну, естественно, куда поставил, туда поставил. И вот эти вот грязные пятна здесь. Давайте-ка попробуем эти пятна сейчас вымыть. Вот мокренько, видите, пошло, мокренькая пошла. Она все время вперед едет, а назад едет плохо. О, как хорошо, на длинной ручке. Что-то я нажимаю на капельки, оно что-то говорит. А что говорит, не знаю. Но мне кажется, что все отмылось. Вот здесь вот пятнышко какой-то клей. Там клей какой-то, он не отмывается. А это же отмылось все, правильно? Смотрите. Еще у меня такое грязное местечко есть. Тут я занесла цветок, чтобы он немножко оклемался, оттаял. А тут смотрите, под цветком что творится. Видели? Видно вам, что там творится? Я думаю, что вам видно. Сейчас я это дело буду вместо мыть. Так, давайте нажимаем. Поехали. Ой, как мне нравится, как мне нравится. Как мне все это нравится, потому что я же не могу уже ползать на коленках. Представляете, как чистенько. А если кресло отодвинуть? Представляете, сколько под креслом там... Оба, нажалась на что-то. Само. Думала, сломала, испугалась. Что-то нажалась, там вот под кресло залезла. Ну, кресло просто отодвинуть было. Смотрите, под креслом тоже пылищик. Ой, пыляка, смотрите, какая пыляка под креслом. Кто бы там мыл? Смотрите, видно вам? Кто бы там его отодвигал? Раз в десятилетку, наверное. Смотрите, как чисто. Давай, могу еще отодвинуть. О, Господи! Неужели я буду так мыть полы? Боже мой!
Еще одно грязное местечко есть в доме. Это там, где мы кормим кота. Дело в том, что, конечно, если вы кормите сухим кормом, то это нормально. Ничего грязного так, наверное, и нету. А если вы кормите, как мы, ну, со стола, там вот это все, то, конечно, будет все это... Видите, влажные дорожки какие? Вот это все моется. Там и налипло, и насохло, и отскребаешь, и ножом бывает. И даже, знаете, бывает такая мочалочка железная. Это же с мочалочкой железной тут ползаю на коленях. А коленки у меня, извините, мне 60 лет почти уже скоро будет. Но, я вам скажу по-честному, будет не в этом году. Я так люблю говорить. Ну вот, смотрите, мне кажется, чистенько. О, все вымылось. И там что-то есть еще. Да, в узкие щели не залазит. Но так все чисто, смотрите, да? Угу. Я подлила водички вот в эту емкость, потому что мы сейчас будем проверять с вами функцию самоочистки. Вот здесь есть кнопочка, называется Self Clean. Называется Self Clean, это переводится самоочищающийся. Поэтому что мы сейчас? Водички налили. Может быть, туда его поставить? Потому что что-то мне не очень нравится, что я... Да, да, вот, молодец. Ну-ка. Не получается, так не очищается. Он не наполнен. Нет, так не получается. Смотрите. Он очищает на базе. Смотрите, держать не надо. Все. Я разобралась. Какая я умная. Такая умная, не могу. Ой. Вот. Все. Не надо его держать. Поставили на базу и включили на самоочистку. Ну, сколько там он будет очищаться. Потом я покажу, какая грязная вода. Все? Все, ну вот, молодец, все сам сделал. Ты же робот, ой, не могу я. Так, что дальше? Надо снять вот эту вот водичку грязную. Надо что? Это вот этот, может быть? Смотрите, чистенький какой. Я потом соображу, как его вытащить. Его надо вытащить и положить, конечно, куда-то на полочку, чтобы это сполоснуть. Да, эту надо тоже сполоснуть. Грязище там. Так, это что, как вытаскивается? Вот так. Да что такое, говоришь? Разговаривает со мной. Все вытаскивается. Ой, смотрите, какая грязь. Я вот это поняла, для чего. Смотрите, чтобы не выливать в раковину, вот это через это можно цедить. Я просто покажу вам, какая грязная вода. Это вот то, что я только вычистила. Ну, я, правда, там, видите, сыпала всякую крупу. Видите? Крупу сыпала, видите, крупа там, это все надо, конечно, промыть. Кофе сыпала. Ну вот так вот прекрасно чистит. Я очень благодарна, что мне прислали такой подарок, потому что это вот для моего возраста на коленках не лазить. Конечно, придется кресло отодвигать, зато на коленках не ползать и руки, у меня руки сухие. Ни разу руки мокрые не были, представляете? Так что вот. Ссылка будет в описании. Там промокод есть. Скидка на этот робот-пылесос, швабра. Что такое? Я очень довольна. Я очень довольна. Кстати говоря, я посмотрела отзывы. Там отзывов вообще плохих нет. Только хорошие отзывы. Так что вот. Я очень рада. Алло. Hello. Мы же решили по-немецки. Алло. Hello это по-немецки? Да? Ну спрашивай мне что-нибудь. А ты уже включила? Да. Ну, вырежешь. Ну да. Алло. Hello. Hallo. Wie heißt du? Ich heiße Ира. Wo wohnst du? Ich wohne in Новосибирск. Так, правильно? Ira hat 2 Ziegen und viele Hühner. Und sie hat mir heute
ihren Haushalt gezeigt. Ja. Tschüss! Расскажи, тебе понравились мои козы? По-немецки Deine расскажи. Ziegen und deine Hühner haben mir sehr gut gefallen. Und die Ziegen geben viel Milch. Ich habe heute die Milch Молоко. gekostet Мгм. und die Milch hat guten Geschmack. Das hat mir alles gut gefallen. Und sie hat auch Süßigkeiten aus Milch gemacht. Das ist die süße Milch. Aber ich esse Süßigkeiten nicht so gerne. Aber ich glaube, das schmeckt gut, wer die Süßigkeiten mag. М. Was muss ich noch sagen? Что еще сказать? А ты мне вопрос задай какой-нибудь, нет? Mhm. Ira hat mir den ganzen Haushalt gezeigt. Alles hat mir sehr gut gefallen. Und ich habe bei ihr auch 10 Eier gekauft. Und die Eier sind bunt, denn sie sind von den unterschiedlichen Hühnerrassen. М. Viele Danke schon. Ich fahre jetzt nach Hause. Tschüss.